Умерла жена Вахтанга Кикабидзе, супруга советского и грузинского певца и актера Вахтанга Кикабидзе, Ирина Кибадзе умерла. Об этом сообщает грузинское издание New Post со ссылкой на дочь Кибадзе Марину Сахарадзе. «Ушел мой прекрасный, самый теплый и преданный человек. Мама, я тебя люблю», – написала Сахарадзе в Facebook. Ирина Кибадзе – заслуженная артистка Грузии, ранее прима-балерина Тбилисского академического оперного театра. Окончила Вагановское хореографическое училище в Ленинграде.